Приветствую друзья, сегодня хочу показать рецепт еще один макарон опять же ручным миксером, сегодня будем делать шоколадный макарон и нам нужен сахар, белок то есть у меня тут идет видите белые сгустки это альбумин и белок обязательно комнатной температуры, я где-то часа три назад наверное отвесил вот белок сахар, ну желательно мелкий Здесь у меня уже идет миндальная мука, сахарная пудра и какао. Какао у меня алкализировано. И я его еще просеял раз за 3-4. То есть вот этот момент не пропускайте. Чем больше вы просеиваете, тем оно положительно влияет на саму гладкость поверхности макарон. Все. Вот что нам нужно. И буду я сбивать миксером если видно и эти витек и уже другой не тот миксер и здесь уже он помощнее чем тот у меня который был тот 600 этот 700 ватт все что нам нужно так. ну и соответственно посуда чтобы была чистая не жирная и начнем с того а что еще нужно нам Таймер, видите, 6 минут поставил. Сегодня будем по часам определяться опять. Извиняюсь. Продолжаем. То есть, белок. Знаете, стараемся прям по максимуму ничего не пропускать, ну, чтобы не отходить от громовки в рецепте. Просто я в основном пользуюсь белком, который в бутылочках. У меня он просто закончился и в магазине что-то не нашел. Решил даже на живых сегодня показать. Так, теперь взбиваем где-то. Ну, я сейчас скажу, потом уже миксер не буду выключать и буду делать, а вы уже смотрите, как, что делаю. То есть взбиваем где-то ну, минуту так, чтобы вот белок, он с такого сгустового состояния, перешел в такое пенное состояние ну пусть разжижил и такое легкое пенное состояние как вот это получает пенное состояние полностью переходит в пену то есть жидкости не остается добавляем в три этапа наш сахар это где-то ну 30 добавили 30 секунд взбилось следующее добавили еще 30 и следующее и так мы взбиваем до 6 минут то есть вот 6 минут стоит ориентируемся на 6. Первую минуту сбиваем просто белок и дальше уже по 30 секунд. Ну, вот, друзья, если сфокусируется и видно, видите, острые... Опс, заморался. Господи, вот видите острые грани вот они вот хвостики торчат все меренгу сбили. Так, и теперь сюда сначала одну половину размешаем И теперь добавляем вторую. Видите, он тут, тут маленький рецепт такой, что надо будет до ленты вымешивать, то есть не те, которые были до до этого которые вымешивали не до ленты здесь нужно будет и просто вот так видите раз чуть-чуть надо будет по стенкам как бы размазывать размазывайте и собираете винтовыми такими круговыми движениями и опять также снизу проверяем берем массу 5 пить пока кусками падает еще раз также по стенкам видите лента вот, беру. и вот там видите она не прорывается как тянется резины все берем мешок и насадка тут у меня идет 9 миллиметров берите поменьше потому что если у вас будет большие и макарон идет маленький 34 миллиметра то неудобно отсаживать и помню да что не нагреваем лишний раз а сверху просто пальцами давим и здесь как просто направляем так сказать И немножко, ну, чтобы выровнять, просто снизу ладошками. Все. Более-менее выровняли. Ну, практически выровнялись. Вот эти вот моменты можно зубочисткой. нет потому что они потом при выпекании еще немного как бы, приподнимутся и выровнятся теперь еще отправляю сушиться здесь нужно будет смотреть 15 ну лучше 20 минут потому что это не итальянцы это французы 20 минут сушим и желательно прохладное место ни сквозняков ничего и я знаете как сушу вот окно которое откидывается ну окно я открываю окно и прям снизу ставлю, получается по бокам идет как бы холодный воздух сверху, а сквозняков нет. Вот в таком вот месте я вот ставлю прям под носом. вот это получается под нос. Что это у нас? Есть? на чем мы отсаживали. И сушить 20 минут. А за это время уже включаю духовку, чтобы оно прям прогрелось на 150 градусов. Вот, друзья, 20 минут прошло, вот они, если пальцы, видите, она как бы отпружинивает и вот такого характера, все, теперь отправляю в духовку, она у меня уже на 150 градусов разогрета, то есть вы уже должны поставить там конкретно разогретую духовку, все, на 19 минут я сейчас ставлю сначала. После как истечет 19 минут будем проверять, ну как обычно, по движению макарон. Если они чуть-чуть заметны, все, выключаем и вытаскиваем. Вот, друзья, прошло 19 минут, как я говорил, все готово. И видите, какой глянец, как будто у итальянцев. Это вот все благодаря тому, что много раз просеивали муку. Теперь вот так на самом вот этом листе так и оставляю противни до полного остывания, чтобы прям полностью остыл. Потом только сниму с листа и с самого тефлона. Теперь оставляю полностью остыть. что, друзья, горушки мои остыли. Сейчас будем их убирать от листа. Вот, снимается. снимаются пока. Хорошо. В принципе, вот все крышечки. Вот. Если видно, какой глянцевый видите, какая юбочка, вот они практически, не то что практически, а так есть все с такими юбочками, вот как будто итальянцы я говорю, это вот чем больше вы просеиваете я практически четыре раза просел и видите какой блеск идет и сейчас какая это самый волнительный момент сейчас посмотрим видите мясо внутри никакой полости полностью еще одна вот еще одну это не полость это просто тень вот видите никакой полости. Это просто тень от такого хорошего освещения, как здесь падает. Видите, никаких, потому что я видел, некоторые, знаете, как делают, чтобы показать, что у них там полное, они просто берут и сжимают пальцами. И все, и у них получается плотность внутри. видели. вот я себя сжимал, было бы видно. Видите, ничего не сжал. Вот они, глянцевый макарон практически как итальянцы. Вот еще один Сейчас. вариант макарон. Пожалуйста, если те вам сложно, кажется, хотя разница в чем. Здесь просто в том разница, что взбиваем всего лишь 6 минут. Если там у нас идет 20 минут, здесь 6. И если не хотите шоколадный, просто убирайте эти 7 граммов и вместо этих 7 граммов вы добавляете вот там я снизу напишу под видео, в описании прицеп то есть там идет 7 грамм вы это 7 грамм какао убираете и вместо этих 7 грамм какао замещаете получается мукой ну миндальной мукой либо не миндальной мукой можете заменить крахмалом то есть разницы нету. можете миндальную муку мышечный крахмалом. а вот если шоколадный то вот вот они эти красавцы Вы сами видели, как это все без всяких каких-то там приукрашиваний или еще что-то вот такие макарошки получаются. Так что пробуйте и, как всегда, я на связь. Любые вопросы пишите без проблем. Будем с вами решать, чтобы у вас получились такие макарошки.